하나님 감사합니다. Господь Бог, благодарим Тебя. 저희들 구속해 주시고 천국의 소망 가운데 살게 하심을 감사합니다. Благодарим, Господь, что Ты искупил нас, дал нам спасение и даешь нам жить, уповая на Царство Твое Небесное. 또한 주님의 몸된 교회 가운데 참여케 하심을 감사합니다. И также благодарим, что Ты прикрепил нас в церкви, которая является телом Твоим, Господь. 하나님 말씀에 주의하며 늘 순종하는 삶을 살아가도록 인도하여 주시옵소서. Дай нам, Господь, веди, Господь, так, чтобы мы всегда внимали Слову Твоему, жили в послушании, соблюдая Слово Твое. 주님 다시 만나는 그날까지 이 땅에서 오직 주님의 영광을 드러내며 살아가도록 은혜 베풀어 И 주시옵소서. дай Твою благодать, Господь, чтобы до встречи с Тобою мы могли жить, славить Тебя. 주일에 저희들 한 자리에 모아 주셔서 감사합니다. И благодарим, что в воскресное утро собираешь нас здесь в одном месте. 오늘 또 말씀을 통해서 주님의 뜻을 밝히 알도록 역사하여 주시옵소서. И действуй сегодня так, чтобы через Слово Твое могли еще яснее уяснить волю Твою Божию. 함께하지 못한 형제 자매들에게도 교회를 사모하는 마음을 주시옵소서. И тем братьям и сестрам, которые сегодня не могут здесь участвовать, дай им желание, чтобы они всегда стремились быть в церкви. 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하셔서 그들에게도 필요한 말씀으로 채워 주시옵소서. Пребывай также с теми церквами, которые находятся в разных местах, и подкрепляй их также Словом Твоим Божиим. 이 시간 주 성령께서 주장하여 주시옵소서. И просим, чтобы в этот час Дух Святой действовал. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 이름으로 기도드립니다. Во имя Господа Иисуса Христа, давшего нам искупление, спасение и воскресшего, возносим эту молитву. 아멘. Аминь. 지난주에 이어서 빌레몬서 다시 좀 살펴보겠습니다. И продолжение той проповеди, которая была предыдущее воскресенье, предыдущее, мы будем дальше изучать эту книгу. Послание Филимону. 조금 길지만 1절부터 끝까지 같이 한번 읽어봅시다. Немножко длинный отрывок, но прочитаем все вместе с 1 и по 24 стихи до конца. Открыли, да? Филимону, 262 страница. Читаем с 1 стиха. Павел, узник Иисуса Христа, и Тимофей, брат Филимону, возлюбленному и сотруднику нашему, и Апфии, сестре возлюбленной, и Архипу, сподвижнику нашему, и домашней Твоей церкви. Благодать вам и мир от Бога Отца нашего и Господа Иисуса Христа. Благодарю Бога моего, всегда вспоминая о Тебе в молитвах моих, слыша о Твоей любви и вере, которую имеешь к Господу Иисусу и ко всем святым, дабы общение веры Твоей оказалось деятельным познанием всякого у вас добра во Христе Иисусе. Ибо мы имеем великую радость и утешение в любви Твоей, потому что Тобою, брат, успокоены сердца святых. Посему, имея великое во Христе дерзновение приказывать Тебе, что должно, по любви лучше прошу, не иной кто, как я, а Павел старец, а теперь и узник Иисуса Христа, прошу Тебя о сыне моем Анисиме, которого родил я в узах моих. Он был некогда негоден для Тебя, а теперь годен Тебе и мне, я возвращаю его, Ты же прими его, как мое сердце. Я хотел при себе удержать его, дабы он вместо Тебя послужил мне в узах за благовествование, но без Твоего согласия ничего не хотел сделать, чтобы доброе дело Твое было не вынуждено, а добровольно. 잠깐만요. 그 다음 절부터 Со следующего стиха 우리 알렉세이 형제님 брат Алексей прочитает. 선창하셔서 전부 좀 다 같이 읽읍시다. Брат Алексей будет возглавлять, остальные все последуют за ним. То есть все вместе будем читать за Алексеем с 15 стиха. Читаем. Ибо, может быть, он для того на время отлучился, чтобы Тебе принять его навсегда, не как уже раба, но выше раба, брата возлюбленного, особенно мне, а тем больше тебе и по плоти, и в Господе. Итак, если ты имеешь общение со мною, то прими его как меня. Если же он чем обидел тебя или должен, считай это на мне. Я, Павел, написал моей рукою, я заплачу, не говорю тебе о том, что ты и самим собою не должен. Так, брат, дай мне воспользоваться от тебя в Господе, успокой мое сердце в Господе. Надеясь на послушание твое, я написал тебе, зная, что ты сделаешь и более, нежели говорю. А вместе приготовь для меня и помещение, ибо надеюсь, что по молитвам вашим я буду дарован вам.
Приветствую тебя, Епафрас, узник вместе со мною ради Христа Иисуса, Марк, Аристарх, Димас, Лука, сотрудники мои. Благодать Господа нашего Иисуса Христа со Духом вашим. Аминь. 평안에 매는 줄로 성령의 하나 되신 것을 힘써 지키라는 말씀이 있어요. 성령의 하나 되게 하신 것을 힘써 지키라. Вот здесь сказано, есть такие слова, чтобы мы подвязались в том, чтобы мы были в единении во Святом Духе, со Святым Духом. 그래서 교회에서 가장 중요한 것은 전체 교회가 하나됨을 유지하는 거예요. И очень важным является церковь, чтобы мы вот поддерживали единство в церкви, были едиными. 서로 다른 사람들이 하나를 유지한다는 거 쉽지 않을 거예요. Конечно, нелегко, да, находясь, как бы, будучи разными, чтобы быть в единении, поддерживать это единство. 그래서 성경을 읽는 것부터 И поэтому, начиная с чтения Писания, Библии, 주일에 우리 같이 성경 찾아서 읽잖아요. вот когда в воскресенье мы вместе читаем отрывки или стихи из Библии, все вместе, 저희 교회는 별다른 말이 없어도 성경 찾아서 읽을 때는 항상 다 같이 읽습니다. то есть в нашей церкви даже не нужно специально говорить, но когда объявляется такой-то стих, все читают вместе. 그래서 좀 같이 읽었으면 Поэтому 좋겠어요. хотелось бы, чтобы вы вместе читали, 같이 вслух, 읽는데 한 사람이 읽는 것처럼. чтобы читали так, чтобы были в единении, как будто один читает, хотя читаем все вместе. 그러면 내 소리가 작아서도 안 되고 И поэтому не нужно, чтобы мой голос тихо звучал, 내 소리가 너무 커도 안 되고 но и превышал также 같은 нежелательно. 목소리를 내려면은요 Чтобы выдать один звук, один голос, 다른 사람 소리를 귀 기울여 들어야 되는 нужно 거예요. прислушиваться к голосу соседа. 그런 가운데 함께 읽는 И 거예요. это означает читать вместе, единым голосом. 그래서 그런 것들이 실질적인 신앙 생활입니다. Но это наша практическая реальная жизнь в вере. 그리고 사실은 성경 읽는 것 보면 А фактически, когда смотришь, как читаете Библию, 이 공동체의 주인이 얼마만큼 되고 손님이 얼마만큼 되는지도 알아요. можно даже распознать, сколько гостей в этом сообществе и сколько хозяин. 설교를 감상하러 오신 분이 얼마만큼 되는지도 알아요. И даже можно узнать, насколько людей приходят просто созерцать проповедь, 얼마나 말씀을 사모하는 심령들을 리바? 가졌는지도 보여요, 사실은. либо также видно, да, сколько сердец, которые действительно уповают на Слово Божие, просто желают этого Слова Божьего. 예, 사도 바울이 감옥에서 기록한 서신이 4권입니다. Итак, мы знаем, что есть 4 тюремных послания апостола Павла. 그래서 3편의 편지는 три 교회를 위한 послания. 편지예요. Они посвящены церкви. 에베소서, Это послание к Ефесянам, 빌립보서, послание филиппийцам, 골로새서입니다. послание к Колоссянам. 감옥에서 교회에 준 편지예요. Эти письма он писал церквам, находясь в темнице, в тюрьме. 그리고 우리가 읽었던 이 빌레몬서는 И вот это послание Филимону, которое мы читали, 물론 골로새 교회의 빌레몬에게 쓴 편지예요. конечно, оно обращено к этому Филимону, который относился или принадлежал церкви Колоссах. 사실은 이것도 골로새 교회에 쓴 거라고 말할 수 И 있습니다. поэтому фактически можно сказать, что это послание соотносится с посланием к Колоссянам. 왜냐하면은 여기 지금 그 아비아와 아키뽀와 내 집에 있는 교회 이렇게 말했거든요. Потому что здесь написано «И Аффи возлюбленный, и Архипу, сподвижнику нашему, и домашней твоей церкви». 그래서 어찌됐든 이 빌레몬서가 골로새서하고 조금 관련이 돼 있어요. И во всяком случае это послание Филимону в какой-то степени имеет отношение к посланию к Колоссянам. 그런데 이 빌레몬서는 그 아까 말한 그 세 서신서에서 다루고 있는 가르침들을 일상생활 속에서 어떻게 나타내고 있는가 하는 것을 말하고 있어요. Но послание Филимону, то есть на практике показывает то, что можно претворить, вот то, чему вот, тесно связано с учением, которое есть в 3 предыдущих. Филимону это практическое действие уже. 그러니까 에베소서, 빌립보서, 골로새서 이 편지를 보냈는데 Вот он отправил послание к Ефесянам, филиппийцам и Колоссянам, 각 서신서마다 중요한 가르침이 있습니다. но в каждом послании есть очень важное учение. 그런데 그 가르침을
받은 사람들은 생활 속에서 그 가르침을 어떻게 실제 삶으로 나타내느냐 하는 말이에요. И теперь вопрос, как вот эти учения, которые есть в этих трех посланиях, можно применить в практической жизни в вере. 이것이 빌레몬서에 다 나타나 Вот 있는 как раз об 겁니다. этом четко, хорошо написано в послании к Филимону. 에베소서는 А послание к Ефесянам 교회의 영광에 대해서 얘기하고 있잖아요. больше посвящено к славе церкви. 골로새서는요. Послание, 빌립보서는요. послание филиппийцам 교회 안에 교제에 대해서 얘기하고 있어요. посвящено общению внутри церкви. 다른 말로 하면 그리스도인의 기쁨에 대해서 말하고 있는 Другими 겁니다. словами, здесь говорится о радости христианина. 그리고 골로새서는요. И послание к Колоссянам 교회 안에 드러나신 예수 그리스도의 영광에 대해서 말하고 있어요. здесь говорится о славе Иисуса Христа, которая является через церковь или проявляется. 이런 것들을 소유한 사람들은, 이 믿음을 가진 И 사람들은 вот люди, которые обладают вот этой верой, 여기 빌레몬서에 나타난 이런 신앙의 모습을 실제로 드러낸다 그 말입니다. имеется в виду, что они как раз на практике будут проявлять такую же веру, которая описана в послании к Филимону. 믿음이 밖으로 어떻게 나타나고 있는가를 말하고 있어요. Здесь говорится о том, вот как внешне будет проявляться вера. 그래서 믿음은 사랑으로 드러나는 법입니다. И поэтому есть такой закон, что вера действует любовью. 그것이 이 빌레몬서의 첫 번째 의미예요. Вот это первое значение или смысл, который содержится в послании к Филимону. 그리고 이 빌레몬서에 적어도 7장의 그림을 우리가 발견할 수가 있어요. И, по крайней мере, в послании Филимону мы можем обнаружить или обрисовать для себя как бы 7 картин. 바울의 초상화가 담겨져 있고 Здесь первым видим портрет Павла, 빌레몬의 초상화가 있고 затем мы видим портрет Филимона, 그다음에 오네시모의 초상화가 있는 거예요. затем мы должны увидеть портрет Анисима. 그리고 각 사람들의 관계를 우리가 살펴볼 수가 И 있어요. также мы можем рассмотреть взаимоотношения между каждыми людьми. 바울과 빌레몬의 관계, Это взаимоотношения между Павлом и Филимоном, 바울과 오네시모의 관계, взаимоотношения между Павлом и Анисимом, 그리고 바울과 빌레몬과 오네시모의 관계를 우리가 살펴볼 수가 있어요. и затем мы можем увидеть взаимоотношения между Павлом, Филимоном и Анисимом. 그리고 тремя 마지막으로 교회의 모습도 드러나 있습니다. людьми. И также мы должны увидеть вот этот облик церкви 그래서 здесь. 빌레몬서의 두 번째 값어치는 И поэтому вторая ценность, которая несет это послание к Филимону, 믿음은 связана с тем, что вера 관계의 변화를 가져온다는 거예요. приносит изменения во взаимоотношениях. 그래서 이 두 가지를 잊지 않았으면 И 좋겠어요. хотелось бы, чтобы вы не забывали об этих двух вещах, моментах. 믿음, 구원 얻은 믿음은 반드시 사랑으로 드러나는 겁니다. Что 나타나는 거예요. спасенная вера непременно проявляется через любовь. 거듭난 믿음은 И рожденная свыше, 사람들과의 вера, 관계에 변화를 가져다 주는 겁니다. она как раз приносит изменения или перемены в взаимоотношениях 만약에 между людьми. 사랑으로서 드러나지 않거나 Если эта вера не будет проявляться через любовь, 사람 관계에 변화로 나타나지 либо 않는다면 не будет никаких перемен в взаимоотношениях между людьми, 거듭나지 않은 거라고 말할 수 тогда 있습니다. можно сделать вывод, что человек не рожден свыше. 그래서 7개의 그림들을 순서대로 먼저 좀 И 살펴보려고 поэтому 합니다. вот эти вот 7 картин мы сначала разберем по порядку. 제일 먼저 이제 사도 바울이 나와요. Первое, мы будем говорить об апостоле Павле. 주 안에서 드러난 사도 바울의 인품은 어떤 거예요? Вот апостол Павел, который был во Христе Иисусе, что за личность он представлял? 자, 지금 1절에 보면 그리스도 예수를 위하여 갇힌 자 된 바울 그랬단 В 말이에요. первом стихе он говорит о себе, что я Павел, узник Иисуса Христа. 몹시 어려운 상황 속에 있습니다. То есть он находится в крайне тяжелой ситуации сейчас, 그렇지만 그는 사랑을 나타냅니다. но тем не менее он проявляет здесь любовь 자, свою. 여기서 바울의 표현을 한번 살펴봅시다. Давайте обратим внимание на вот выражение, которое использует Павел 그는 здесь. 자신을 로마의 죄수라고 말하지 Вот 않았습니다. он не говорит о том, что он является узником Рима,
로마 황제의 죄수라고 말하지도 않았어요. И также не говорит, что он является узником Римской империи или 예수 императора. 그리스도를 위해서 갇혔다고 Он 말합니다. говорит, что является узником Иисуса Христа. Ради Христа он темнится. 이것이 바울이 어떠한 사람인가를 드러내요. Вот как раз это и говорит, каким человеком является Павел. 바울은 자신을 예수 그리스도를 위해서 감옥에 갇힌 사람이라고 표현합니다. То есть Павел здесь говорит о том, что он является узником ради Иисуса Христа. 자유롭게 복음을 전할 때도, И даже когда он свободно мог благовествовать, 픽박을 받고 복음을 전할 때도, и когда был гоним и 지금 благовествовал, 감옥에 갇혀 있을 때도, и сейчас вот находясь в темнице, 주어진 환경이 무엇이든지 간에 независимо от того, какая его среда окружала, 환경을 넘어서는 믿음의 모습을 가지고 있어요. но он превыше этой окружающей среды всегда стоял, да, и показывал свою веру, 이것이 проявлял. 참으로 주 안에 있는 사람의 모습이거든요. Это как раз облик человека, истинного человека, который находится в Господе. 이것이 바울의 인품입니다. 사람됨입니다. И здесь мы видим человечность, его личность апостола Павла. 그 다음에 14절에 보면은 Затем в 14 стихе 그 빌레몬의 승낙이 없이는 아무것도 아무것도 하기를 원치 않는다 그랬어요. он говорит, что без твоего согласия, то есть согласия Филимона, ничего не хотел я сделать. 바울은 권리가 있습니다. А ведь у апостола Павла была и власть. 바울은 빌레몬에게 명령할 수도 И 있어요. он имел право также указывать или повелевать этому Филимону. 그런 권리를 주님께로부터 받았거든요. Он же получил от самого Господа это право. 그런데 자기 권리를 사용하는 대신에 Но вместо того, чтобы использовать свое право, 자기 개인의 뜻이 분명히 있지만 конечно, у него было как бы четко, у него были личные какие-то, может быть, желания или воля. 빌레몬과의 관계 속에서 하나님의 의를 이루고자 하는 사람이에요. Но этот человек хотел именно совершить или использовать волю Божию, исполнить, да, 이건 в отношении к Филимону. 이건 중요한 문제거든요. Это очень важный вопрос. 왜? 어떤 문제에 대해서 사람마다 자기 의견이 있을 수 있어요. А в любом вопросе у каждого человека есть свое мнение. 그런데 우리는 Но мы 공동체 안에서 사람들과 관계 속에서 살아갑니다. Но мы же находимся в сообществе одном, да, во взаимоотношениях между людьми. 내 뜻이 무엇일지라도 И независимо от того, какая моя воля, желание, 내가 어떠한 권리를 가지고 있을지라도 каким бы правом я не обладал, 다른 형제 자매들과 함께 하나님의 의를 이루는 것이 훨씬 더 영광스러운 но 것입니다. намного будет больше славы для Господа, когда я в взаимоотношениях между людьми буду являть правду, праведность Божью. 그래서 권위로 명령하지 않았어요. И поэтому Павел не используя свое право и не приказывал. 사랑으로 호소하고 있는 겁니다. Он 빌레몬에게. просто взывает к Филимону с любовью. 이것이 바울이 사람을 대하는 방법입니다. Вот этим способом как раз пользовался Павел, когда обращался к людям. 그는 명령할 권리가 있었지만 Он же имел право приказывать. 오히려 빌레몬에게 사랑으로 호소했던 거예요. 부탁했던 Но он 거예요. просто взывает, 동의를 구했던 겁니다. обращается с просьбой к Филимону с любовью. То есть он искал от него согласия. 13절에 И в 보면은 13 стихе 바울의 뜻이 тут 나타나거든요. мы видим явно волю 이 Павла. 오네시모를 내게 머물러 두기를 원했던 거예요. Я хотел вначале при себе удержать этого Анисима, 그런데 그렇게 하지 않았어요. но я так не сделал. 그 대신에 빌레몬에게 간구합니다. Вместо этого он обращается с просьбой к Филимону. 빌레몬이 동의해 주기를 바라는 И 거예요. он хотел получить согласие от Филимона. 왜 바울은 이런 모습을 가졌을까요? Отчего же вот Павел был таким человеком? 이것이 주 안에서 교제하는 사람의 특징이거든요. Это как раз особенность человека, который имеет общение в Господе Иисусе. 주 안에서 교제하지 않는 사람의 특징은 А вот особенность человека, который не имеет общения в Господе Иисусе, 무엇보다도 자기의 뜻과 자기의 권리가 먼저예요. он прежде всего ищет своей воли, да, и выставляет свои права 그런데 вначале. 주 안에서 정상적으로 교제하는 Но 사람은 человек, который имеет нормальное общение в Господе, 자기의 뜻과 의견보다는 он откладывает в сторону свою волю, свое мнение 형제 자매들과 한 마음 한 뜻이 되는 쪽을 선택을 하는 и 거예요. достигает, самое главное, того, чтобы было одно сердце, одна душа между верующими людьми. 그래서 목적도 중요하지만 Конечно, важна и цель, намерение, 목적을 이루어가는 방법이나 수단도 매우 중요한 거예요. но очень 그리스도인에게는. важны для христиан как раз способы, да, как ты можешь использовать, какие способы ты будешь использовать для достижения целей. 바울이 빌레몬에게 나타낸 이와 같은 모습 속에서 바울이
그리스도인으로서 어떤 인품을 가지고 있는가 하는 것들을 드러냅니다. И Павел в отношении к этому Филимону показывает, какой же он имеет облик, вот какую личность он представляет. 교회 안에서도 마찬가지예요. Это касается и внутри церкви. 어떤 사람에 대해서 어떤 문제에 대해서 Что касается одного человека какого-то конкретно, либо какой-то проблемы. 그 형제가 어떠한 모습으로 어떠한 태도로 그 문제를 풀어가는가 살펴보면 И когда понаблюдаешь, с каким способом, да, и как этот человек, или брат, или сестра решает любую проблему, 그 형제의 인품이 어느 정도인지 분명하게 알 수 있습니다. тогда можно четко распознать личность этого человека. 우리는 거듭난 것으로 만족하면 안 И 됩니다. нам не нужно довольствоваться только тем, что мы когда-то родились свыше, 시간이 지나면 потому что со временем 믿음이 성장해야 될 뿐만 아니라 вера не только должна расти, 교회 안에서 본이 될 수 있도록 성숙한 믿음을 가져야 돼요. но нужно 성숙한 иметь 믿음. еще зрелую веру, чтобы были примером для 그래서 верующих 하루하루 церкви. 지나갈 때마다 더욱더 예수 그리스도의 모습을 담는 게 필요해요. И поэтому очень просто необходимо с каждым днем, чтобы мы достигали вот этого облика Иисуса Христа. 구원은 매우 중요하지요. Спасение это очень важно. 그런데 구원만 중요한 게 아니에요. Но не только спасение является важным. 구원받은 것이 사실이라면 Если действительно ты получил спасение, 그는 지금 성장하고 성숙하는 과정을 겪어 가야 되는 게 맞습니다. тогда этот человек должен обязательно проходить через процесс роста духовного и достижения зрелости своей веры. 그래서 우리는 항상 선한 목적을 가져야 되고 И поэтому у нас всегда должны быть благие намерения, 그 선한 목적을 이루기 위해서는 а для того, чтобы эти намерения исполнить добрые, 선한 방법과 선한 수단을 사용해야 되는 мы должны 겁니다. использовать добрые как бы способы и средства. 그래서 여기에서 지금 바울의 성숙한 그리스도인으로서 성숙한 인품을 볼 수가 있는 거예요. И как раз в этой книге мы можем увидеть, каким был христианином Павел, его зрелую личность можем увидеть. 오네시모는 어떤 А вот 사람입니까? каким человеком был Анисим? 11절에 보면은 В 11 стихе 저가 전에는 내게 무익하였으나 이제는 내게 유익함으로 он был некогда негоден для тебя, а теперь годен тебе и мне. 오네시모가 과거에는 아무 쓸모없는 사람이었어요. Получается, Анисим раньше был абсолютно негодным человеком, никому не нужен. 그런데 이제는 매우 유익한 사람이 А 됐어요. теперь 주 он 안에서. стал, Господи, теперь очень нужным человеком, годным. 왜 유익한 사람이 되었을까요? Почему же он стал теперь годным человеком? 바울을 통해서 복음을 믿었거든요. Потому что он же через Павла уверовал в благую весть. 그래서 이 무익한 사람이 유익한 사람이 되었다는 이 말 속에는 И вот этих слова, что некогда был негоден, а теперь стал годным, 그리스도께 사로잡힌 사람이 어떠한 변화를 겪는가 하는 것을 보여주는 거예요. здесь мы должны увидеть, вот человек, который однажды схвачен был Иисусом Христом, какие же изменения он теперь приносит. 오네시모는 주님과 교회의 무익한 자였습니다. То есть теперь Анисим стал годным для Господа и для Павла, для 그런데 церкви. 구원받고 교제 안에서 살아가면서 Но теперь уже, получив спасение и живя в общении, 유익한 사람이 됐어요. он стал полностью годным человеком. 유익한 사람이 되었다 무슨 А 말입니까? что же означает, что ты годен теперь? 반드시 필요한 사람이 되었다 그 말이에요. Это означает, что ты стал непременно нужным, крайне необходимым человеком. 바울뿐만 아니라 오네시모를 통해서도 하나님이 일하고 계신다는 얘기입니다. Речь идет о том, что не только через Павла, но и через Анисима Бог работает, 무익한 자가 действует. 유익한 자로 바뀌었을 때 И когда негодный человек превращается в годного человека, 주님이 함께 하지 않으면 일어나지 않아요 이런 да, 변화는. вот этот процесс достигается только благодаря Господу, Богу. Если бы 교회 его не 안에 было бы. 교회 안에 하나님을 믿는다고 하는 사람들이 모였습니다. Вот в церкви собираются люди, говорящие, что они веруют в Бога. 보통 사람들은 공동체 안에서 살아가도록 지음을 받았거든요. Но любой человек, он создан для того, чтобы жил в каком-то сообществе. 내가 무익한 사람에서 유익한 사람으로 바뀌었다면 И если я был некогда негоден, а теперь стал годным, но так изменился, 교회 밖에서 나는 어떤 사람일까요? хорошо, а тогда вне церкви какой я человек? 내 가정에서, В семье своей, 학교에서, в школе, 혹은 а 회사에서, может быть компании какой-то, 내 직장에서, на 일터에서 работе, на рабочем месте. 어때요? 무익한 사람일까요? 유익한 Вот 사람일까요? какой я человек, годный или негодный?
반드시 필요한 사람이에요. То есть 반드시 я 필요한 должен стать 사람. непременно нужным человеком. 이렇게 변화되지 않는 것은 부족한 거예요. Если когда мы вот так не меняемся, здесь чего-то не хватает. 여러분 회사에 가면 일터에 가면 Вот смотрите, когда мы в компании, на рабочем месте, 여러 где-то, 사람이 있는데 есть разные люди там сидят, 어떤 사람은 и кто-то, 반드시 있어야 되는 사람이 있어요. вот есть, бывает такой человек, который, ну, крайне необходим, 근데 어떤 사람은요. а есть такие люди, 있어도 좋고 없어도 좋은 사람도 있어요. вот как бы, что есть их, что нет, все равно. 근데 어떤 사람은요. А еще есть такие люди, 없었으면 진짜 좋을 사람도 уж 있는 лучше бы 거예요. их его совсем не было. Вот такой тип 자, людей 여러분은 есть. 어떤 А 사람이에요? вот как насчет всех нас, 교회 안에서 в церкви, внутри церкви, 그리고 가정에서 затем в семье, 여러분 직장에서 на работе, 학교에서 어떤 사람이에요? в учебном заведении. Вот какие мы люди? 여러분은 어떠한 변화를 가졌습니까? Вот какие теперь у вас изменения есть? 오네시모는요. Вот насчет Анисима. 무익한 자였는데 Он был негодным, 유익한 사람, а теперь стал годным. 꼭 필요한 사람으로 То есть 바뀐 получается, 겁니다. он изменился так, что стал крайне необходимым, обязательно необходимым. Непременно. 이것이 오네시모의 그림이에요 지금. Вот это как раз и картина или облик Анисима. 자, 세 번째로 빌레몬이 있습니다. Третий. Поговорим о Филимоне. 자, 빌레몬은 여기 5절에 보면은 В 5 стихе здесь насчет Филимона говорится. 주 예수와 및 모든 성도에 대한 내 사랑과 믿음이 있음을 들었다 그랬습니다. Павел говорит, что слыша о твоей любви и вере, которую имеешь к Господу Иисусу и ко всем святым. 자, 여기 모든입니다. 모든. То есть ко всем святым. 내가 좋아하는 몇 사람 Нравится ли 아니고요. или нет, это не несколько человек какие-то, 모든 성도에 대한 사랑을 가지고 а он 있었어요. имел любовь ко всем святым. 그리고 7절에 И 보면은 в 7 стихе, 성도들의 마음이 너로 말미암아 평안함을 얻었다. потому что, брат, успокоены сердца святых благодаря тебе. 우리가 주님의 몸된 교회 가운데 함께 하고 있습니다. Вот мы находимся все вместе в церкви, которая является телом Христовым. 다른 성도들은 А другие верующие, 나에 대해서 어떤 마음을 가지고 있을까요? интересно, какое же мнение они имеют насчет меня, остальные верующие? 성도들의 마음이 너의 사랑으로 기쁨과 위로를 얻었다 그랬거든요. 여기 Уже 보면은. тут написано, что мы имеем великую радость и утешение в любви Твоей. 구원받고 신앙이 정상적으로 자라간다면 Если человек получил спасение и нормально возрастает он в вере, 그러면 사랑으로 그 모습이 드러나겠지요. тогда в нем должна проявляться любовь, так? 다른 성도들에게 기쁨이 되고요. 위로가 되는 Чтобы 거예요. он стал 힘이 되는 거예요. радостью, силой, утешением для других верующих в церкви. 구원받았다면 여러분들이 Но если вы получили 교회 спасение, 안에서 나는 어떤 사람입니까? хорошо, тогда я, какой человек в церкви? 기쁨을 주는 사람, Доставляю ли радость другим? 위로를 주는 사람, Утешаю ли я кого-то? 아니면 근심을 주는 사람. Либо, наоборот, беспокою только других людей, являюсь предметом беспокойства. 그거 한번 생각해 볼 필요가 Наверное, 있겠죠. стоит задуматься над этим. 빌레몬은 이런 문제에 있어서 성도들에게 어떤 근심거리도 되지 않은 Вот насчет 사람이거든요. этих вопросов, да, Филимон не представлял никакого беспокойства, предмета беспокойства для других людей, 반대로 объекта. 교회 안에 본이 되는 사람이었던 겁니다. И хорошо, наоборот, он был примером церкви. 그래서 빌레몬에게는 사랑도 있고 믿음도 있었어요. Поэтому у Филимона была и любовь, и вера. 믿음만 있는 사람은 존재하지 않습니다. Вот не существует такого человека, который имел бы только веру. 그리스도인에게 반드시 있어야 되는 세 가지가 있어요. Вот есть три вещи, три момента, которые необходимы обязательно для христиан. 뭐가 세 가지입니까? Какие же три вещи должны быть? 반드시 구원 얻은 믿음이 있어야지요. Конечно, непременно вера должна быть, спасенная вера. 이 믿음이 있다면 Если есть эта вера, 반드시 소망이 있겠지요. тогда непременно есть и надежда, упование. 그리고 이 믿음과 소망으로 말미암아서 현재 사랑으로서 역사하고 있는 게 맞아요. И самое важное, чтобы, имея эту веру и упование, чтобы все это проявлялось через любовь. Это 그래서 будет вернее. 믿음과 사랑과 소망을 반드시 가지고 있습니다. И поэтому непременно он будет иметь и веру, надежду, и любовь. 어떤 사람이 말합니다. Некоторые люди говорят, 나는 하나님을 믿습니다. я верую в Бога. 믿는다는 걸 어떻게 알아요? А как можем узнать, что он верует в Бога? 믿음이 있다는 것을 말로 어떻게 알아요? Ну как только на словах можно поверить, что человек имеет веру? Как можно распознать эту 나는 веру? 사과나무입니다.
Я являюсь яблоней. 아주 деревом. 강하게 주장하는 Я 거예요. буду сильно настаивать на 나는 этом, 사과나무입니다. что я яблоневое дерево. 사과나무인 걸 어떻게 증명을 해요? А как я могу доказать, что являюсь яблоневым деревом? 사과라는 열매가 맺어야 Я 사과나무라는 걸 должен 증명하는 приносить 거예요. плоды в виде яблок, да, и тогда это будет явно, что я яблоневое 교회 안에 дерево. 얼마나 많은 사람들이 헛된 말을 하는지 몰라요. Не знаю, сколько суетных слов, ненужных слов говорят, пустых слов говорят люди в церкви. 나는 하나님을 믿습니다. Я верую в Бога. 나는 구원 얻은 믿음이 У 있습니다. меня есть вера спасенная. 어떻게 알아요, 믿음 А как 있는지? можно узнать, что у него есть эта вера? 어떻게 알아요? Как можем узнать, 뭐가 나타나야 되는 что 거예요? должно проявляться, 그가 소망이 проявиться? 있는지. Есть у него надежда, упование. 단 한 번이라도 형제 자매들과의 교제 속에서 자기가 어떠한 소망을 가지고 있는지 말해 본 적 있습니까? Вот он хоть один раз говорил при людях в церкви, при братьях и сестрах, что у него есть такая-то надежда. 믿음이 있다면 틀림없이 그랬겠지요. Ну, если есть вера, непременно он бы так и сделал. 믿음이 있다고 말하는데 А то говорят, что есть вера, 자기의 소망이 무엇인지 말을 하질 않아요. а когда никогда не говорит, на что он уповает, на что надеется. 성경에 믿는 고로 말한다 그랬거든요. А в Библии написано, что если есть вера, то говорят твои уста об этом. 구원받기 전에는 Если до спасения 성경과 하나님에 대해서 할 말이 없어요, 별로. нам нечего было абсолютно сказать о Боге, о Библии. 근데 구원을 받으면 Но когда получают люди спасение, 아무리 평소에 말을 안 하는 사람도 даже человек, который мало разговорчив в обыденной жизни, 하고 싶은 말이 있어요, 없어요? вот у него есть слова, которые он хочет сказать, или нет этих слов. 여러분은 어떤 경험을 가지고 계셔요? Вот какой у нас личный опыт в этом плане? 하고 싶은 말이 있든가요, Хотелось вам 없든가요? что-то говорить, либо нет абсолютно. 세상 얘기 말고요. Я не говорю о мирских вещах. 내 구원 얻은 믿음에 대해서, Вот насчет веры моей 내 спасенной, 소망에 대해서, насчет моей веры, надежды, 내가 알게 된 성경의 надежды, 진리에 대해서 насчет насчет библейской истины, которую я познал. 할 말이 있어요, 없어요? Есть что сказать или нет? 어떤 사람은 자기는 구원 얻었다고 말하는데 Вот некий говорит, что он получил спасение, 꿀 먹은 벙어리. но получается, что он как бы немой, который попробовал просто мед. 꿀 먹은 벙어리가 무슨 말이에요? Что означает немой, попробовавший мед? 꿀을 먹어가지고 입술 두 개가 딱 붙어가지고요. Вот он поел меда, и эти уста у него слиплись, 열리질 않아요, не 열리지. открываются, и он не может сказать. 이게 뭐죠? О чем это говорит? 그 믿음 가짜예요. Что вера его ложная. 그리스도인은요, А ведь христианин, 내가 성경을 통해서 알게 된 그 진리를 вот эту истину, которую я познал через Библию, 말하지 않으면 если я не буду говорить, 답답해서 견딜 수가 мне будет 없어요. так тяжко, мне будет тяжко все это перенести. 마음에서 불이 올라온다고요, 말을 Тогда, 못하면. если не смогу говорить, прямо огонь будет исходить из моего сердца. 그래서 분명하게 믿음이 있다면 Поэтому, если точно есть вера, 소망에 대해서 말할 수 있습니다. человек может сказать и о надежде, об уповании. 그리고 크든 적든 정도의 차이는 있지만 사랑을 드러내게 돼 있어요. И большой или малой степени, но он будет проявлять также свою любовь. 과거에는 입만 벌리면 사람들 다 두들겨 팼어요. А 과거에는. если раньше, допустим, без веры, он как только открывал свои уста, этими устами он бил людей. 그죠? Так ведь было 보통 так. 사람들이 Обычно 입 люди, 열면 다른 사람들 두들겨 패는 거 좋아하거든요. людям обычно нравится открывать свои уста и бить эти своими устами и словами других людей. 세상에서 제일 맛있는 음식이 뭘까요? Как вы думаете, самая вкусная еда в этом мире какая? 아주 다른 사람 그 흉보는 거 있잖아요. Это, 판단하는 거 наверное, 있잖아요. чтобы судить других людей, как бы стыдить других людей. 그죠? 얼마나 맛있는지 몰라요. Это для тебя так вкусно получается. 이 뇌로 통제가 안 돼요, 혀가. И язык, он не контролируется с помощью мозга твоего. 근데 구원을 받으면 Но когда человек получает уже спасение, 적어도 по крайней мере, 주춤거린다고요. 주춤거려. что это? 적어도 이렇게 직시 안 나가고요. 한 번쯤 생각해 본다고요. тоже он будет как бы себя, как бы воздержание у него будет. Он не будет тут же выпаливать слова, или 그러지 он 않아요? будет сначала подумает об этом. 근데 Разве не 그냥 так? 아주 열린 입이라고 막 생각나는 대로 느끼는 대로 다 말해버립니까? Разве мы так поступаем, что от того, что у нас уста открываются, что думаем, все будет говорить и говорить, выпаливать. 입술에가 브레이크가 안 달려 있어요. Получается, что тогда у человека нет тормозов на его устах.
구원을 받으면은요 А когда получает спасение, 분별력이 생겨서 у человека уже имеет вот эту, имеет силу развлечения, да? 해야 될 말이 무엇인지, Он будет знать, что нужно говорить, 해서는 안 되는 말이 무엇인지, либо какие-то слова не нужно говорить, 해야 되는 행동이 무엇인지, какие есть нужные поступки, дела. 해서는 안 되는 행동이 무엇인지 Либо будет различать, что не нужно делать. 분별한다고요. То есть он будет уметь различать. 신앙이 어리기 때문에 А когда вера младенческая, 그것을 완전하게 행할 수는 없지요. он не сможет, конечно, полностью в совершенстве все это исполнять на 그럼 деле. 시간이 근데 지나면 지날수록 Но уже со временем, когда проходит время, 다른 모습을 갖게 돼 있어요. он уже будет иметь совершенно другой облик. 그래서 빌레몬이 그런 Вот 사람입니다. как раз Филимон был таким человеком. 그래서 주 예수에 대한 믿음도 가지고 있고 성도에 대한 믿음도 가지고 У него 있어요. была вера к Иисусу Христу и ко всем святым. 그리고 성도에 대한 믿음은요 사랑으로 표현이 되는 И 거예요. вот вера ко святым у него проявлялась через любовь к ним. 그러니까 사랑은 Любовь 믿음을 통해서 역사를 하게 돼 있는 거예요. действует через веру, или 그래서 вера, действующая любовью. 신앙생활에서 성경의 핵심이 사랑이잖아요. И ведь сутью или ядром всей Библии или духовной жизни является ведь любовь. 하나님을 사랑하고 Что возлюбить Бога 형제 нужно, 자매를 내 몸처럼 사랑하는 возлюбить 거잖아요. братьев и сестер как самого себя. 그래서 뭐가 중요한 줄 И 아세요? поэтому знаете, что является важным? 갈라디아서 5장 Послание Галатам, 5 глава. 갈라디아서 5장 6절입니다. 5 глава, стихи 5 и 6. Страница 232. Галатам, 5 глава. 읽어보겠습니다. 5 5장 6절. 5 глава, 6 стих. Читаем все вместе. «Ибо во Христе Иисусе не имеет силы ни обрезаний, ни необрезаний, но вера, действующая любовью». 교회 안에서 내가 무엇을 하느냐가 중요한 게 아니에요. Но это важно не то, что я делаю в церкви. 뭐가 더 중요해요? Как вы думаете, что является важнее, чем это? 할례나 무할례가 아무 효력이 없되 Как написано, не имеет силы ни обрезаний, ни необрезаний. 사랑으로서 역사하는 믿음이다 그 Но 말이에요. вот вера, действующая любовью. 그러니까 믿음만 있다 이건 성경과 다른 거예요. И поэтому, когда говорят, что я имею только веру, это достаточно, это отличается от Библии. 성경이 말하는 거듭난 구원 얻은 그 믿음을 가진 사람은 Человек, который имеет как раз возрожденную веру, то есть спасенную веру, как говорит Библия, 반드시 사랑으로서 역사하도록 돼 있어요. непременно эта вера будет действовать любовью. 자, 그다음에 이제 Далее, 사람들의 관계를 한번 생각해 봅시다. давайте подумаем о человеческих взаимоотношениях. 거듭난 사람은 인간 관계가 변화하도록 돼 있거든요. Вот если, допустим, человек спасенный человек, да, у него уже меняется отношения между людьми. 바울과 взаимоотношения людей. 빌레몬의 관계 한번 생각해 Давайте 봅시다. подумаем о взаимоотношениях между Павлом и Филимоном. 우리가 이미 Мы 읽었습니다. уже прочитали. 14절에 보면은 В 14 стихе, 네 승낙이 없이는 내가 아무것도 하기를 원치 않는다. что без твоего согласия ничего не хотел сделать. 왜? Почему? 빌레몬이 바울의 명령에 따라서 선을 행한다면 Вот если бы Филимон бы совершал бы добро из-за приказа или повеления Павла, 최고 수준의 선이 아니에요, то 이게. это бы не было бы добром высшего порядка, высшего 최고의 선은 уровня. 어떤 상태여야 되는 거예요? Вот чтобы было добро высшего уровня, что должно происходить? 빌레몬이 스스로 자원하는 마음으로 선행을 행했을 때 그게 최고 수준이에요. Чтобы Филимон поступал не вынужденно, а добровольно. Вот это является показателем добра высшего уровня. 우리가 주 안에서 행하는 모든 것도 마찬가지예요. И это касается всего того, что мы делаем в Господе Иисусе. 자원하는 마음으로 드려진 것이 진짜 하나님께 최고 수준의 믿음을 드러내는 거예요. Вот когда мы добровольно поступаем, не вынужденно, это является показателем нашего высшего уровня веры, 자원하는 добра. 사람은 Человек, который добровольно поступает, 자기가 행하는 일에 기쁨이 있잖아요. 기쁨이. он же будет с радостью делать свое дело, так? 자원하지 않는 А 사람은 когда вынужденно делает, 적어도 의무로 하는 사람은 기쁨을 가질 수가 없어요. который, по крайней мере, по обязанности что-то делает, он не будет иметь радости. 그래서 바울이 빌레몬에게 동의를 구한 이유가 뭐겠어요? И почему же Павел тогда спрашивал согласие у Филимона? Как 바울의 думаете? 선이 Потому что добро от Павла, 하나님께 이를 수 있는 최고 수준의 선이 되기를 원했던 거잖아요.
Паули Сония, Пальмони Сония. 빌레몬의 선이 Да. 하나님께 이르는 최고 선이 Потому 되기를. что добро, которое бы исходило от добровольного согласия Филимона, как раз было показателем высшего уровня добра Филимона. 그러니까 바울도 빌레몬도 자기의 유익을 구하지 않고 있어요. То есть, получается, ни Павел, ни Филимон не искали своего, да? 오네시모는 주인의 돈을 훔쳐 도망간 노예라고요. Ведь Анисим был рабом, который украл деньги от своего хозяина и убежал. 그런데 이 오네시모를 영접하라고 바울이 Но Павел 영접하기를 부탁한 거잖아요. просит, да, Филимона, чтобы он принял этого Анисима. 그래서 Поэтому 여기서 사랑이 어떤 모습인지 분명하게 드러나요. вот здесь явно видно, да, вот какая же любовь проявляется. 바울과 빌레몬의 관계 속에서 Вот взаимоотношения между Павлом и Филимоном, 고린도전서 13장에 как написано 1 Коринфе 13 главе, 사랑은 자기의 유익을 굳이 아니하며 любовь не ищет своего, да, там написано. 이것은 그리스도의 사랑입니다. Вот это и есть как раз любовь ко Христу. 그리고 그리스도인의 사랑이에요. И также любовь любого христианина. 세상 사람들은 А ведь мирские люди, 이러한 사랑을 따라서 움직이지 않거든요. они же не действуют с такой любовью, да? 세상 사람들은 자기의 이익을 위해서 움직여요. Любой мирской человек будет действовать, основываясь на своей выгоде. 그렇지 않습니까? Разве не так? 그런데 그리스도인의 사랑은 Но любовь христианина, 달라요. она отличается. 자기의 유익을 구하지 Он 않아요. не ищет своего. 다른 사람의 유익을 구하는 Он 거예요. будет искать пользы для другого 그러니까 человека. 완전히 사랑이라는 단어는 똑같은데 모양새가 다르단 И 말이에요. поэтому хоть и одно слово «любовь», но оно отличается по виду. 그러니까 по 우리가 여기 앉았다가 일어서서 나갈 때도 말이에요. И вот то же 마찬가지예요. самое, вот когда мы посидим здесь, потом встаем и уходим, 자기 유익을 구하지 않는 사람은 человек, который не ищет своего, 자기가 앉았다 일어선 자리를 깨끗이 정돈하고 일어설까요? 아니면 어질러 두고 как вы 일어설까요? думаете, он сначала посмотрит, приведет порядок то место, где он сидел, либо не посмотрит, встанет просто и уйдет. 어떻게 생각하세요? Как вы считаете? 자기의 유익을 구하지 않는 사람은요. Человек, который не ищет пользы для себя, 차 한 잔을 마셔도요. даже выпить чашку чая, 이거 그냥 아무렇게나 버려두고 안 가요. он просто так не оставит кружку, не уйдет. 화장실을 쓸 때도 Либо используя туалет, 샤워실을 쓸 때도 используя душ, 어떤 물건을 쓸 때도요. либо используя какую-то вещь, 사랑은 자기의 유익을 구하지 않는 거니까 поскольку любовь не ищет своего, 다음 사람이 이거를 쓸 때 어떠할까를 생각하는 он сначала 거예요. подумает, а что же я оставляю для другого человека, когда 우리 он 구원 будет 얻은 пользоваться? 믿음이 일상생활 속에서 사랑으로 전부 나타나게 돼 있는 То 거예요. есть тогда спасенная вера как раз в ежедневной жизни должна проявляться через любовь. 우리가 구원 얻은 믿음이 있다고 해서 무슨 대단한 일을 한다고 생각하지 마세요. Не думайте, что вы будете совершать какие-то великие дела, имея эту спасенную веру. 복음은 우리가 믿은 복음은 Ведь благая весть, в которую мы уверовали, 우리의 사소한 일상생활 하나하나에 다 변화를 가져오는 거예요. она должна принести какие-то изменения в любом малейшем нашем деле в ежедневной жизни. 그것이 진실입니다. Вот это и есть правда истина. 그래서 우리는 끊임없이 바뀌어 가는 И 거예요. поэтому мы без конца должны меняться и меняться. 미처 생각하지 못했던 것들, И вот даже вот о чем-то мы не смогли подумать, 미처 알지 못했던 а о 것들, том, что мы не знали о чем-то. 성경을 통해서 교제를 통해서 하나씩 둘씩 알게 된 Мы 것을 теперь постепенно узнаем через Библию, через общение, и то, что 삶 узнали, 속에서 드러내는 건 표현하는 мы 거예요. должны все это проявить уже в своей жизни, практической жизни, применить. 그래서 여기 바울도 빌레몬도 자기 유익을 굳이 않았던 И 겁니다. поэтому мы видим, что ни Павел, ни Филимон не искали своего. 그 다음에 바울과 오네시모 관계 한번 생각해 И теперь 봐요. давайте посмотрим о взаимоотношении между Павлом и Анисимом. 여기 18절입니다. Здесь 18 стих. И читаем. «Если же он чем обидел тебя или должен, считай это на мне». 바울의 사랑은 오네시모를 보호하는 지붕이 된 겁니다. Вы знаете, любовь Павла была своеобразной крышкой, да, которая защищала Анисима. 오네시모라는 노예가 주인 빌레몬에게서 도망갔다. 이건 불의한 일이거든요. Конечно, он совершил неправильное дело, то, что, будучи рабом, этот Анисим убежал от своего хозяина, 그 украв 다음에 여기 вещь. 진 것이 있다면 내게로 회개하라. 이 말 속에 오네시모가 도망칠 때 주인의 어떤 돈을 훔쳐서 도망간 것 같아요. И в этих словах «или должен, считай это на мне» мы можем подразумевать, что, видимо, Анисим что-то украл, может быть, даже деньги у хозяина, и убежал. 근데 바울이 내게로 회개하라. Но когда Павел говорит «считай это на мне»,
이 불의하고 진 것이 있는 오네시모를 보호해 주는 거잖아요. Вот 보호해 тем 주는 거. самым он как бы защищает этого неправедного Анисимова, да, который украл когда-то деньги, убежал, что он хочет защитить этого Анисима. 고린도전서 13장 7절에 보면 1 Коринфянам 13 главе 7 стихе 사랑은 모든 것을 참으며 이렇게 돼 있거든요. любовь, что любовь долго терпит или все переносит, все переносит. 여기 참는다라는 원어의 단어가 Вы 뭐냐면 знаете, вот в оригинале этого слова все переносит, 비가 심하게 Такой 올 때 смысл. 비를 막아주는 지붕이 된다 그 말이에요. это своеобразно как бы крыша, да, когда идет и струи дождя вот льются на тебя, да, но у тебя есть крыша, прибежище. 그래서 친구를 그 지붕 아래로 피신하게 한다 그 И ты 말이거든요. делаешь так, чтобы твой друг нашел прибежище под этой крышей. 그래서 바울과 오네시모의 관계 속에서 사랑이 모든 것을 참는다는 것을 드러내고 있어요. И как раз мы видим, да, в взаимоотношениях между Павлом и Анисимом, что любовь все переносит. 이것이 그리스도께서 사람들 사이에서 창조하신 새로운 관계인 거예요. Вот это и есть то взаимоотношение новое, которое Христос сотворил или утвердил между спасенными людьми. 누가 나에게 불의를 행했습니다. Если кто-то обидел меня, 여러분 잘 참으세요. вы хорошо это переносите? 누가 내게 진 것이 있어요. Или кто-то должен мне? 어때요? 잘 Как? 참아주세요. Вы нормально все это переносите? 여러분 Хорошо. 지붕이 되어주세요. Или вы становитесь крышей, как 아니면 Павел? 저런 사람이니까 다시는 안 봐. 뭐 이렇게 합니까? Либо можете так сказать, если он такой человек, больше с ним не буду иметь никакого отношения. 사랑은 모든 것을 참습니다. А ведь любовь-то все переносит. 이것이 그리스도께서 사람들 사이에서 창조하신 새로운 관계인 Вот это и 거예요. есть то новое взаимоотношение, которое утвердил Христос для всех людей. 우리 그리스도인들 간의 금전 관계 어떻게 해야 돼요? Вот, допустим, вот финансовые вопросы между братьями и сестрами, как мы решаем между 혹은 христианами? 우리가 세상에서 살 때 다른 사람들과 관계 속에서 Либо даже когда мы живем в миру, когда имеем взаимоотношения с другими людьми, как мы поступаем? 이런 거 바르게 하고 살아야 됩니다. Вот 바르게 здесь 하고 нужно все упорядочить, правильно упорядочить и жить. 그렇게 사시는 걸로 압니다. Но я верю, что вы так и живете. 자, 그리고 Далее. 어떤 서로 금전적인 관계가 있을 때 Вот когда у нас какие-то вот материальные взаимоотношения, связанные с деньгами, да? 뭐 돈을 좀 빌려주세요. Вот когда займите мне деньги, 그 빌려간 사람은요. и человек, который взял у вас, 이거 반드시 갚을 마음으로 빌려가세요. 반드시 갚을 когда вы 마음으로. берете эти деньги у кого-то, да, непременно берите с таким сердцем, что вы даже отдать эти деньги. 빌려준 사람은요. А человек, который вам дает, 안 받을 마음으로 빌려주세요. 안 он 받을 마음으로. должен давать с тем намерением, что может не получить эти деньги. 요렇게 해야 아무 문제가 안 И 생기는 тогда 거예요. никаких проблем не возникнет. 그것이 성경의 Вот как 가르침이에요. раз Библия об этом учит, 자, что давай и не думай получить. 가능하다면 И по возможности, 형제 자매들끼리 큰 돈거래 하지 마세요. желательно, чтобы вы не имели какие-то как бы большими деньгами занимались между братьями и 왜 сестрами, то есть не давали в долг, 사람은 не 돈 брали. 때문에 마음이 시험을 많이 Потому что 받거든요. человек очень сильно искушается или проходит через испытания в связи с деньгами. 그래서 잘못하면 사람도 잃고 돈도 잃게 돼 Да, 있어요. если что не так, можно и человека потерять, и деньги. 그래서 스스로 자기 삶을 잘 갖고 나가야 И 됩니다. поэтому нам самим нужно хорошо контролировать свою жизнь, 그래서 упорядочить всё. 작은 것에 만족하고 사는 것이 그리스도인이에요. Христианин тот, который довольствуется малым и живет. 끊임없이 하나님께서 열어주시기 때문에 길을 열어주시기 때문에 Потому что Господь Бог без конца, бесконечно открывает для него пути. 자 그래서 여기 Поэтому- 바울과 오네시모의 관계 속에서 사랑이 모든 것을 참는다는 것을 드러내고 있습니다. Итак, мы узнаем, что любовь все переносит, когда рассматриваем отношения между Павлом и Анисимом. 자 이제 주인인 빌레몬과 오네시모의 관계 한번 생각해 А теперь 봅시다. давайте подумаем об отношениях между хозяином Филимоном и Анисимом. 자 빌레몬이 오네시모를 받아들이는 게 쉽지는 않을 거예요, 그죠? Конечно, Филимону, наверное, нелегко будет принять этого Анисима, да? 자 여기 16절에 보시면 В 16 стихе посмотрим. 종에서 뛰어나서 사랑받는 형제로 둘 자다 그랬어요. 바울. Чтобы он принял его не как уже раба, но выше раба, брата возлюбленного. 빌레몬은 자기 종이었는데 Ведь 오네시모가 자기의 Анисим ведь 종이었는데 был рабом у Филимона. 이제는 사랑하는 형제로 신분의 변화가 생긴 А 겁니다. теперь уже статус меняется, да? Он становится уже братом возлюбленным, этот Филимон. 그것까지는 그런다고 치죠 뭐. Ну ладно, до этого еще можно все это выдержать, как бы, 근데 принять. 17절에는요. Но в 17 стихе
네가 나를 동무로 알질 때 저를 영접하기를 내게 하듯 하고 Итак, если ты имеешь общение со мной, то прими его как меня. 이 돈 훔쳐서 도망간 노예를 친구로 영접하래요. То теперь уже как друга принять этого раба, который украл когда-то деньги у него. 그리고 바울이 더 심한 말 하죠. А еще Павел говорит еще более серьезно. 21절에 보면은 В 21 стихе 네가 순종함을 확신함으로 내게 썼다 он 그랬어요. говорит, что я надеюсь на послушание твое. То есть 네가 я 나의 уверен, 말보다 더 행할 것을 내가 안다 그랬어요. я знаю, что ты сделаешь и более, нежели говорю. 자, 오네시모는 빌레몬에게서 도망친 노예였습니다. Анисим был рабом, который украл деньги у Филимона и 여기서 убежал. 믿음이 어떻게 일하는지 볼 수 있어요. Давайте посмотрим, вот как тут вера будет действовать. 자, 오네시모는 돈을 훔친 도망간 종이었습니다. Анисим был рабом, укравшим деньги у хозяина, и 자, убежал. 그런데 바울을 만나서 구원을 받았어요. Но встретив Павла, он получил спасение. 그럼 오네시모는 해결할 문제가 있어요, 없어요? Тогда у Анисима остались проблемы, которые он должен решить все же. 어떻게 해야 돼요? Как он должен теперь поступить? 오네시모가 해야 될 일이 뭐예요? Вот что теперь нужно сделать Анисиму? 주인에게 돌아가야 됩니다. Он должен вернуться хозяину. 원래 자리로 돌아가는 게 맞아요. Вернуться на свое первоначальное место. Это будет правильно. 노예였다가 구원을 받았다고 해서 От того, что ты был рабом и получил спасение, 과거에 잘못한 것에서 자유로울 수가 없어요. это не значит, что ты теперь освобожден от всех негодных дел, которые совершил раньше. 우리 구원 받은 사람도 Это 마찬가지예요. касается и нас, спасенных людей. 내가 구원받기 전에 행한 잘못들이 있다면 Вот если есть то негодное, что я сотворил до получения спасения, 이거 반드시 Да? 바로 잡아야 되는 겁니다. вот эту проблему я должен правильно все решить. 이것이 변화예요. Вот это и есть как раз перемена, изменение. 믿음은 이렇게 일하는 거예요. Вот вера вот так и 그래서 действует. 노예니까 오네시모는 반드시 돌아가야 되고 И поскольку он был рабом, то есть он должен вернуться непременно своему 법적인 хозяину. 의무를 다 해야 되는 То 거예요. есть вот эти юридические обязанности, он должен непременно все это 그래서 исполнить. 믿음은 오네시모가 돌아가는 것으로서 역사하는 겁니다. Вот как раз вера проявится у Анисима тогда, когда он вернется своему хозяину. 그러면 빌레몬에게 믿음은 어떻게 역사할까요? Хорошо, а как же будет действовать вера Филимона? 빌레몬이 믿음이 있다면 Если у Филимона есть вера, 바울의 권면을 받아들여서 тогда он должен принять вот эти советы от Павла 형제로 받아들일 마음의 준비를 해야 и 되는 должен 거예요. быть готов в своем сердце принять этого Анисима как уже брата. 이 노예를 온유한 마음으로 받아들여야 С 되고 этим кротким, милосердствующим сердцем он должен принять этого раба 사랑의 милосердным. 능력으로 법적인 의무들을 면제해 줘야 되는 И с 거예요. помощью любви он должен сделать так, чтобы этот Анисим освободился от юридических обязанностей. 오네시모와 빌레몬의 관계가 바뀐 거예요. 그래서- 변화를 가져온 거예요. Вот как раз отношения между Филимоном и Анисимом должны были принести изменения. 그래서 고린도전서 13장 4절에 보면 И вот как раз 1 Коринфянам 13 глава 4 стих гласит, 사랑은 오래 참고 사랑은 온유하며 что 그랬죠. любовь долго терпит и милосердствует. 이것이 빌레몬과 오네시모 관계 속에서 우리가 발견할 수 있는 Вот 것들입니다. это как раз то, что мы обнаружим как раз в взаимоотношениях между Филимоном и Анисимом. 자, 구원받은 사람은요. Вы знаете, спасенный человек, 구원받기 전에 잘못한 것들, вот то, что он до спасения натворил чего-то нехорошего, 갚아야 될 он 것들 или что-то должен где-то заплатить, кому-то должен, 반드시 바로잡고 갚아야 все это он 됩니다. должен исполнить, все это, ну, как бы рассчитаться с этим. 누구든지 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물이라. Потому что кто во Христе Иисусе, это новое творение. 이건 우리의 신분을 말하는 거예요. Здесь уже говорится о нашем статусе. 정말로 내가 그러한 신분이 되었다면 Если действительно я обрел вот этот статус, 과거의 잘못에 대해서 바로잡는 거 있어야 되는 게 맞습니다. и если есть что-то в прошлом нехорошее, я должен все это упорядочить уже. Это будет правильно. 자, 그다음에 이제 7번째 그림이요. Далее, 7-я картина. 교회의 모습을 우리가 발견을 해요. Мы должны обнаружить это облик церкви в этой книге. 여기 보면은 Здесь мы видим, 앞쪽에 보면은 그 그리기. 빌레몬, 아비야, 그다음에 아키뽀가 나오죠. речь идет во втором стихе об Архипе после Апфии. 요 아키뽀가 바로 빌레몬의 아들일 거예요. Вот Архип как раз, скорее всего, и сын этого Филимона. 그리고 내 집에 있는 교회라고 И 했거든요. когда тут говорит, что и домашней твоей церкви, 자, 빌레몬이 오네시모를 받아들인다는 얘기는 무슨 말이겠습니까? вот что означает, что Филимон должен принять Анисима.
빌레몬 집에 있는 교회가 오네시모를 받아들인다는 얘기가 되는 Это 거예요. означает, что как раз домашняя церковь в доме Филимона должна принять Анисима. 이렇게 관계가 변화되는 겁니다. Вот так вот изменяются взаимоотношения, меняются. 그래서 교회는요, Поэтому церковь, 교회 가운데서 진정으로 교제한다면 если действительно в этой церкви есть истинное общение, 한 지체가 고통을 받으면 и когда один член церкви где-то страдает, 함께 고통을 받는 거예요. нужно, чтобы все сострадали 한 ему. 지체가 기뻐하면 Если один член радуется, 함께 즐거워하는 тогда чтобы 거예요. все сорадовались ему. 그래서 빌레몬이 받아들인 이 오네시모를 И поэтому этого Анисима, который примет Филимон, 같은 사랑 안에 거하는 교회가, 그 집에 있는 교회가 이 오네시모를 형제로서 영접하는 것이 가장 이상적인 모습입니다. это самая идеальная церковь, когда вот такая церковь, как домашняя церковь, примет это Анисима. 그래서 교회 안에서는 한 지체, 우리가 한 몸이고 Вот мы церковью являемся как бы, да? одним. 지체는 다르지만 한 몸이라는 것을 Ведь мы 기억할 же 필요가 составляем 있어요. одно тело, да, имея разные члены. 고린도전서 12장 1 Коринфянам, 12 глава, 12장 26절 27절입니다. 12 глава, 26장 27 стихи 26, 26, 27입니다. 27, 214 страница, 1 Коринфянам, 12 глава, стихи 26, 27. Читаем все вместе. «Посему, страдает ли один член, страдают с ним все члены. Славится ли один член, с ним радуются все члены. И вы – тело Христово, а порознь – члены». 자, 여기 보면은 Вот 한 здесь мы 지체가 видим. 고통을 받으면 모든 지체가 함께 고통을 받고 Здесь написано, страдает ли один член, страдают с ним все члены. 한 지체가 영광을 얻으면 모든 지체도 함께 И когда 즐거워한다. славится ли один член, с ним радуются все члены. 너희는 그리스도의 몸이다. А вы – тело Христово. 즉 하나다 그 То есть 말이에요. вы едины, 그리고 имеется в виду. 그리스도인 한 사람 한 사람은 지체의 각 부분이다 И 그랬어요. каждый христианин является членами, да, порознь мы все члены. 그래서 형제 자매들의 개인의 삶이라는 건 존재하지 И 않아요. поэтому вот личной жизни, индивидуальной жизни брата или сестры не существует. 다른 형제 자매들과의 관계 속에서 자라가는 겁니다. То есть мы растем, имея взаимоотношения с другими братьями и сестрами. 그래서 관계를 맺고 교제하기를 기뻐하지 않으면 Если мы не будем радоваться тому, что мы имеем какие-то взаимоотношения, вот не будем этому 정상적으로 자라갈 радоваться, 수 없게 돼 мы 있어요. не сможем нормально расти. 손하고 발이 원수지간이면 어떻게 되겠어요? Вы 내 представляете, 손과 내 발이 если бы мои 원수지간이면 ноги, мои руки были врагами друг другу, как бы они сосуществовали? 손과 발이 날마다 싸운다고 한번 생각해 Представьте, что 보세요. рука и нога без конца дерутся каждый день. 그러면은 참 묘한 모습일 거예요, 그죠? И тогда это просто удивительный какой-то странный облик. 자, 그래서 Поэтому, 우리는 함께 부름을 입었고 поскольку мы все вместе призваны, 교회는요. ведь церковь, 내가 교제하고 싶어 하는 사람들이 모인 게 아니고 церковь представляет не тех людей, с которыми бы я хотел непременно только общаться, 하나님께서 ведь Бог 교제를 하도록 모아주신 просто 공동체예요. это собрал в этом сообществе людей, чтобы мы могли со всеми общаться. тем не 하나님이 менее. 모아주신 공동체인 거예요. Помните о том, что это Бог собрал этих людей в этом сообществе, в церкви. 자, 이런 생각들을 붙드는 게 좀 И 필요합니다. поэтому нам нужно держаться за эту мысль. 그래서 우리가 지금 살펴본 이런 내용들 속에서 И вот то, что мы сейчас разобрали, все это, размышляли в 우리가 этом. 어떻게 생활해야 되는가 하는 것들을 분명히 촉구하고 있습니다. 말하고 Вот здесь 있습니다. четко идет требование, да, теперь, как мы должны жить в духовной жизни вере. 여러분 눈여겨서 이 성경을 읽어보면 Если вообще внимательно читать это послание, 빌레몬이 오네시모를 받아들였다는 말 없죠? здесь не написано, да, что Филимон принял в итоге этого Анисима, так ведь? 없죠? Нет, 없어요, 없어. нет, этого не написано, что Филимон 왜, принял. 왜 빌레몬이 오네시모를 어떻게 했다는 결론이 없을까요? Ну как вы думаете, почему нет в итоге вот этого вывода о том, что Филимон принял Анисима? Нет этого заключения. 이건 우리들에게 묻는 거예요. Потому что 우리들에게. задается тем самым вопрос нам ко всем. 별다른 권면이나 명령이 없을지라도 Пусть даже не будет каких-то особых, специальных каких-то советов или указаний, 이 글을 읽는 네가 빌레몬이라면 но если ты, читающий этот текст, 너는 어떻게 해야 될 ставишь 것이냐 하는 걸 себя 우리한테 묻는 на 거예요. место Филимона, то как бы ты поступил? Вот такой вопрос задается всем нам. 자, 그래서 이제 우리가 한 가지 생각해 볼 것은 Поэтому здесь нужно поразмыслить над одним.
내가 그럼 어떻게 하면은 Хорошо, что же я должен сделать? 믿음과 사랑의 삶을 살아갈 수 있을까 하는 문제입니다. Теперь как я смогу жить, чтобы у меня была и вера, и она действовала любовью? 무익했던 내가 어떻게 유익한 삶을 살아갈 수 Вот 있을까? если я был когда-то некогда негоден, как теперь я могу жить годно жизнью? 그 모든 근원이 예수 그리스도에게 있습니다. И все источник как раз находится в Иисусе Христе. 예수 그리스도의 능력이 나를 완전히 지배해야 돼. 나를 То 덮어야 есть 되는 вот 거예요. эта сила Иисуса Христа, она должна полностью покрыть меня, да, управлять мною. 다른 말로 하면 Другими словами, 주님의 말씀이 чтобы Слово 내 Господа, 생각과 내 생활을 완전히 지배를 해야 되는 чтобы 거예요. полностью управляло моими мыслями, моей жизнью. 그래야 내 안에서 일하시고 И тогда Он будет действовать во мне. 나를 통해서 일하는 И 거예요. через меня будет действовать. 그래서 주님의 말씀에 철저하게 지배당하지 않으면 А если не буду полностью контролируем или управляем Словом Господа, 안과 밖에서 어떠한 그리스도인다운 모습도 나타나지 않는 тогда я 겁니다. не смогу проявить себя, да, как христианин ни внешне, ни изнутри. 자, 먼저 옥중에서 새 편지를 썼다고 제가 말씀을 Вот я 드렸어요. говорил, что сначала до Филимона он написал 3 тюремных послания, Павел. 영광스러운 교회를 나타내는 에베소서 성경에서는 И вот в книге «Послание к Ефесянам», где является слава церкви, 성령의 충만을 받으라 이렇게 권면을 하고 там 있어요. есть такой совет: исполняйтесь Духа Святого. 그리스도인이 어떠한 성품인가 나타내는 빌립보서에서는 И также в послании филиппийцам, где явлена вот личность христианина показана, 너희 안에 이 마음을 품으라 곧 그리스도 예수의 마음이니. там есть такой совет: имейте такие же чувствования, как во Христе Иисусе. 자, Во 성령의 Христе 충만을 Иисусе. 받으라. Или исполняйтесь Духа Святого. 너희 안에 이 마음을 품으라. Имейте такие же чувствования, как и у Христа. 그리고 그리스도의 영광을 나타내는 골로새서 И 성경에서는요. также послание к Колоссянам, где показана слава Христа. 그리스도의 말씀이 너희 속에 풍성히 Написано, 거하여 이렇게 권면하고 Там 있거든요. есть тоже такой совет, что Слово Христово вселяется в вас обильно, 성령이 충만하고 чтобы вы исполнили Святым 그리스도 Духом, 예수의 마음을 가지고 имели чувствование, как у Иисуса Христа. 우리가 살아가는 것. И вот когда будем так жить, 이거를 쉽게 얘기를 해보면 и если по-другому сказать, 하나님의 말씀이 우리 안에 풍성히 거할 때 가능한 거 이게. это все будет возможно, когда Слово Христово будет обильно в нас теляться. 내가 너희에게 이른 말이 영이요 생명이다 Что 그랬거든요. слова мои, Иисус сказал, есть суть, дух и жизнь. 우리는 죽은 글자를 만나고 있는 게 아니고 Мы же не встречаемся с какими-то мертвыми буквами, читая Писание. 생생하게 살아서 역사하는 말씀을 붙잡고 있는 거예요. Мы держимся за живое Слово Божие, которое действует. 그래서 하나님의 말씀이 우리 마음속에 풍성히 있다면 И если действительно Слово Божие вселяется в нас обильно, 이 말씀에 붙잡히면은 и когда будем как бы схвачены этим Словом, 주님의 능력이 나를 딱 붙잡는 거예요. это означает, что сила Христа будет держать уже меня. 그리고 내 안에서 역사하시고 И оно будет действовать во мне. 나를 바꾸고 변화시켜 가시고 Она будет менять меня, 그리고 изменять. 나를 통해서 주님의 능력이 역사로 나타나는 거예요. И через меня как раз действие Христа будет проявляться силою. 이것이 이 가르침이 그대로 나타난 게 빌레몬서예요. Как раз все это учение, на самом деле, как раз притворяется в послании к Филимону. 바울은 바울대로, Павел по-своему, 빌레몬은 Филимон 빌레몬대로, по-своему, 오네시모는 오네시모대로 Дионисий по-своему. 철저하게 주님의 능력으로 아니, 통제받고 있는 거잖아요. Тщательно они как бы сейчас находятся под управлением или под контролем Господа Христа. 오네시모가 뛰어난 어떤 능력 있는 사람이 아니에요. Ведь у Анисима не было каких-то естественных сил, каких-то 우리와 같은 особых. 보통 사람이란 말이에요. Он обычный человек, как и мы. 근데 우리는 처음부터 시도해 보지 않아요. Но мы с самого начала почему-то не пытаемся. 우리는 что-то, 처음부터 да? 포기하고 시작합니다. Значит, почему-то с самого начала мы сдаемся и потом приступаем. 그러니까 아무런 변화도 안 Поэтому 일어나요. никаких изменений у нас нет. 주일에 우리가 한 구절 말씀을 외우는 것도 И даже вот один стих, который мы должны выучить каждому воскресенью, 최선을 다해서 암송을 해가지고 когда человек прилагает все усилия, заучивает, 고개 숙이고 겸손하게 하지 말고 и чтобы он это делал, не склонив голову со смирением и произносил эти стихи, 딱 앞에 보고요. просто смотрел вперед, 전부 한 목소리로 и все в 해봐요. едином голосе это сказали. 내가 말씀을 암송하지만은요. И хоть и я читаю этот стих наизусть, 내가
말씀을 읽지만 Я читаю это слово сам, 이런 것들이 삶 속에서 훈련이 но 되면은요. когда все это я буду воспитывать, да, в своей жизни, 하나님의 말씀이 내 생활을 тогда 이끌고 간다는 것을 경험하게 я 된다고요. испытаю то, что Слово Божие будет уже вести мою жизнь. 하나님의 말씀이 내 생활을 이끌고 간다니까요. То есть в моей жизни Слово Божие будет просто вести мою жизнь 그럼 вперед. 다음 주에는 무슨 말씀이지 하고 И 이런 тогда 마음이 и 올라온다니까요. будет такое желание, а следующее воскресенье, какое же слово я должен 어떤 заучить? 말씀 다음 주에 암송하지 하고 올라오는 게 맞아요. И это будет правильно, когда вы будете ожидания находиться. А какой же стих следующее воскресенье должен заучить? 그런데 이런 것들에 대한 생각이 Но 없으니까 когда мы абсолютно не думаем об этом, да, 아무런 변화도 안 и 일어나는 никаких 거예요. изменений в нашей жизни не происходит духовной. 하나님의 능력이 나를 덮어야 되거든요. А ведь сила Божья должна просто покрыть меня. 그러면 모든 관계가 바뀌는 И 겁니다. тогда все взаимоотношения также меняются. 그래서 Поэтому, 그리스도인의 삶이라는 것은 когда говорим о жизни христианина, 모든 인간 관계를 변화시키는 겁니다. это означает, что у меня есть перемены во всех взаимоотношениях между людьми. 바울과 빌레몬과 오네시모의 관계가 변화된 것처럼요. Вот также изменились отношения между Павлом, Филимоном и Анисимом. 이제 구원받은 사람은요. Теперь мы, спасенные люди, 내 아들과의 관계, должны посмотреть насчет взаимоотношений к моим детям, сыну, 내 дочери, 아내와의 관계, взаимоотношениях с моей 내 женой, 남편과의 관계, с моим мужем, 이웃 사람들과 모든 с 관계, ближними, соседями, со всеми людьми. 새로운 관계로 바뀌는 게 맞아요. Есть и перемены, насколько теперь эти взаимоотношения обновились. 그것이 구원받은 나에게서 이루어져야 Это должно исходить от меня, уже спасенного человека. 그 결과로 그 사람도 새로운 관계 속에 서게 되는 거예요. И тогда и мой визави тоже будет иметь новые взаимоотношения. 그래서 우리는 옛날 관계 속에서 살아가지 않는 И 사람입니다. поэтому мы уже не живем в прежних взаимоотношениях. 그리고 다른 사람들과의 관계는요. И вот если взять взаимоотношения с другими людьми, 내가 예수님하고 어떤 관계인가를 드러내요. вот как раз какое взаимоотношение с другими людьми, тем самым проявляется мое взаимоотношение к Иисусу Христу. 내가 주님을 찬양한다고 해서 주님과의 관계가 명백해지는 거 아닙니다. От того, что я просто славлю Господа Иисуса Христа, это не значит, что у меня теперь явно видны, какое у меня отношение к Христу. 나와 주님의 관계가 확실하다라고 확신한다고 해서 바뀌는 것도 아니에요. Это что я буду утверждать, что у меня четкие установлены взаимоотношения к Христу, здесь мы пока что не видим перемен никаких. 내가 다른 사람들하고 어떤 관계에 있느냐 А вот какое у меня теперь взаимоотношение с другими людьми реальными, да? 이것을 통해서 주님과 내가 어떤 관계인지 분명하게 Вот через 드러나요. это как раз четко будет видно, какое у меня взаимоотношение со Христом. 빌레몬이 만약 화가 나가지고 오네시모를 영접하기를 거절하면 어떻게 돼요? Если бы, допустим, рассердился бы Филимон, да, и не захотел бы принять Анисима, что было бы? 빌레몬이 주님 사랑한다는 고백이 거짓이잖아요. Тогда это было бы ложью, да, то, что говорил Филимон, что он любит Бога. 오네시모가 돌아가기를 거절하면 А 어떻게 если 돼요? бы Анисим отказался бы вернуться к Филимону, 그가 바울에게 했던 믿음의 고백 다 거짓이에요. тогда и исповедь его веры перед Павлом, все это было бы просто ложью. 바울이 자기 주장을 해가지고 Вот Павел, конечно, мог бы настоять. 빌레몬에게 강요하면 어떻게 И 돼요? вот насильно бы указал бы Филимону, что было бы? 그리스도에게 불충성한 자라는 것을 증명하는 Но 거예요. тем самым он бы доказал, что он является неверным Христу. 그래서 나하고 주님하고 어떤 관계냐? Поэтому, чтобы узнать, какое у меня отношение со Христом, 이것을 증명하는 시금석이 뭘까요? вот как является, что является пробным камнем, вот как 내가 раз 다른 사람들과 доказательство 어떤 этого. 관계에 있느냐 하는 거예요. Вот как раз ответ, когда у меня какое отношение с другими людьми. Здесь надо смотреть. 이것이 이 서신이 말하는 바입니다. Вот как раз то, что хотел сказать это послание 정리해 Филимону. 보면은요. Если здесь упорядочить все, 자, 믿음은 사랑으로서 반드시 역사합니다. вера должна непременно действовать любовью. 그리고 이- 인간관계의 변화를 가져와요. И должна приносить как раз перемены в личных взаимоотношениях с другими людьми. 이것을 분명하게 이 성경은 밝히고 있습니다. Вот как раз об этом четко говорит данный текст. 그리고 중요한 것은 Еще важно, 나도 чтобы и я, 우리도 и мы, 그러한지 묻고 있어요. как бы вопрос задается и нам, а как вы, 내 как я, 믿음이 사랑으로서 드러나는지 насколько моя любовь, она действует любовью, 내 믿음이 и моя вера 인간관계의 변화를 가져왔는지 приносит ли изменения во взаимоотношениях с людьми, 분명하게 물어볼 об 필요가 этом 있습니다. явно, наверное, стоит и себе задать вопрос. 자, 그래서
빌레몬의 이런 빌레몬서의 이런 것들을 좀 여러분들이 좀 더 묵상을 해봤으면 И 좋겠어요. поэтому хотелось бы, чтобы вы как бы размышляли над этим посланием Филимону. 그래서 아주 짧은 서신이지만 Это очень краткое послание, но 제가 지금 이 빌레몬 가지고 세 번째 설교입니다. 사실은 на самом деле я ведь третью проповедь читаю на основе этого текста, послания Филимону, да? 제가 한 번 혹은 두 번 정도 더 하고 싶은 마음이 У 있어요. меня есть желание еще две проповеди прочитать. 왜냐하면 Знаете почему? 이런 모습들 Потому что вот все, что тут описано, вот этот облик, 거듭난 나에게도 이런 모습들이 실제로 나타나고 있는지 нужно проверить, да, насколько у меня проявляется на практике, да, если я спасенный человек. 이것보다 더 분명한 구원의 증거가 어디가 Ну где еще 있겠습니까? найдете более четкое доказательство спасенного человека, чем то, что описано в этой книге? 그래서 분명한 증거를 드러내고 사는 게 필요해요. И поэтому нам нужно также являть вот это явное доказательство спасенного человека. 우리가 입술로 무엇을 확신할지라도 Вот что бы мы ни говорили, утверждали своими устами, 사람들과의 관계 속에서 내가 어떠하냐를 보면 но если посмотреть, какое у меня взаимоотношение с людьми, 내가 예수 그리스도와 어떤 관계인지 분명하게 드러나게 тогда 된다는 я 얘기입니다. могу найти четкий ответ, какое у меня взаимоотношение и к моему Господу Иисусу Христу. 집에 돌아가셔서 또 한번 Вернувшись 묵상해 домой, 보시기 еще также 바랍니다. поразмышляйте еще раз. 기도하겠습니다. Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 주님의 말씀을 통해서 우리가 어떠한 일상생활을 해야 될지 깊이 묵상하도록 도와주시옵소서. Помоги нам, Господь, чтобы через Твое Слово Божие мы размышляли, как мы должны жить в этой реальной жизни. 우리의 마음과 생활이 더욱더 예수 그리스도의 형상을 닮아가도록 인도하여 И 주시옵소서. веди, Господь, чтобы наше сердце и наша жизнь, она все больше походила на образ Иисуса Христа. 구원 얻은 믿음에 멈추지 않고 더욱더 성장하고 성숙한 믿음이 될 수 있도록 일깨워 주시옵소서. И храни нас, Господь, и пробуждай, чтобы наша спасенная вера не оставалась на одном месте, Господь, чтобы она достигала роста и зрелости. 이 교회를 통해서 더욱더 많은 사람들이 구원 얻을 수 있도록 은혜 베풀어 주시옵소서. И дай Твою благодать, Господь, чтобы через эту церковь все больше прилагалось спасаемых людей. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수님 Во имя 이름으로 Господа 기도드립니다. Иисуса Христа, искупившего нас и воскресшего, возносим эту молитву. Аминь.